Приветствую вас, мои дорогие подписчики, с вами снова Юрий и канал Простого Колымчанина. Надумал я сделать такой небольшой сериал про то, что натворили в Сусумане этим летом в ответ тем, кто хоронит наш город, и несмотря ни на что, не так уж все и плохо. Хотя в основном вся красота делается за федеральные деньги, но таки иногда заметна забота Родины о Колыме, разваленной кем-то раньше. Ну, в общем, к делу. Сегодня про ремонт СРМЗ-вского моста в Сусумане, в районе Заречья. И вначале проскочил я еще мостик через Мексиканку. Его ремонтируют тоже. И за зиму сделали временный мост на замену основного. Ну, так что смотрим.